Итак, в этом видео я вам продемонстрирую, собственно, как и звучит золотая монета. Сигнал был не копаемый, ну или сомнительный. Ну и далее как раз вы это все, собственно, и увидите. На приборе Nocta Macro Amphibio Multi. Ну, в принципе, плюс-минус они все примерно одинаково выдают VDI по сигналам. Ну, опять же, как я сказал, плюс-минус. Ну так себе сигнал, если честно. Так, стекло опять. Не порезаться бы об него. Так, посмотрим. Ну, вроде бы выкопал. Ага, выкопал. Ну, что могу сказать? На этом месте я уже неоднократно проходил. И уже начинаем копать. И такие сигналы сомнительные. Уже что-нибудь черненькое начинает пищать. Посильнее водишь, призваниваешься. Да где ты? Ёпту. Них. Я не буду ничего говорить. Я просто покажу вам это. Хорошо, что не на этом сигнале. У меня как в тот раз выключилась GoPro. Есть диванные эксперты, которые скажут, что херня. Но вот тут сейчас вот, ну вот, все онлайн. Вот с этой ямы, вот сюда 5, мать его, золотых рублей Николая II. Ух. Аж прям адреналинчик в кровушку хлыстнул. Вот когда ты едешь на машине по ровной местности, а потом резко такой спуск вниз, и прям вот это вот ощущение в животе, вот оно. Так, давайте, господа, сперва фоточку шлепну. Ну и сейчас я, собственно, сейчас вам на телефон это все дело подсниму и покажу. GoPro стоп-видео.